когтеточка у песика есть, лежанка есть, но почему-то он всегда лежит в рюкзаке переноски. Это все потому, что он хочет пентхаус. Окей, такой я видела у бренда Трио. Может, обзорчик? У домика прочная конструкция с жестким каркасом, что позволяет выдерживать активные игры и прыжки питомца. К домику прилагаются 2 мягкие лежанки внутрь и наверх яруса, чтобы питомец выбрал место для отдыха в зависимости от настроения. Но самое главное, он обшит тканью из натурального льна и компактно складывается. Его можно брать с собой в путешествие. Кстати, более подробный обзорчик смотри в этом видео. Котикам моим однозначно понравилось. Кстати, делитесь в комментариях, какие домики у ваших питомцев. Фух, проблема решена.